Я просто в шоке. Приехал клининг и оставил после себя такое. И за что мы им деньги платим? Придется теперь самой все убирать. Как можно было оставить такую вытяжку? Такое ощущение, что они вообще ее не заметили. Для кухни взяла одно универсальное средство. Оно суперэффективное и не имеет неприятного запаха. Наношу его и оставляю все это дело работать. Уже через несколько минут вижу результат. Вытяжка как новая, все чисто. А посмотрите на чайник. Повторяю, с ним то же самое. Наношу антижир, немного тру, и чайник тоже блестит. Магия какая-то. Вот и все. Теперь кухня чистая, справилась не хуже клининга. Не знаю, чем они пользуются, но им точно нужен антижир от EasyClean. Это не просто бытовая химия, а философия чистоты. С ним ее уборка проходит быстро, легко и эффективно. Девчонки, артикул оставила в описании.